Случилося, ви можете в двох словах поїтися? Да, очень різне з наводненням латері. Просто від ФСК не в стані забезпечити очистку нормальної води. У зв'язку з цим ми розвозимо питтєву воду, вже розвели в садик в школу, школу номер 1 номер 2 і тепер будемо розвозити по дворам по житловому фонду. Хто імені приймав рішення? организовал преподаванную службу дома. А где вода у нас есть чистая в Чопе? Где есть источник Это мы в Чопе? Там... С Еврокара. Да, Не скажено. Там... Еврокара на ранее да, скважина. Там там очистка такая. Вода хорошего качества. Да. В каких годах последний раз ты видел во дворе привозили воду? В такая вот да, добрый день. За Скажите, 10? когда вы последний раз помните, что привозили на воду по дворам? Давно, правда? Раньше по дворам возили. Когда это было приблизительно? Сколько лет назад? 10. 10. 10. По закону-то положено, закон про пятную воду О, пишет, да что если воды нет. Закону, если пузы. вы все делаете, все по закону, то тут Ну Но чего времени, закупали надо, там на том возле дамбы? Сколько миллионов там закопали? Миллион двести. я точно знаю, миллион двести а там закопали. Башни, башни е, точно. все. Чему не заработали? Ну для, для этого. Ну, так, пять хозя... у нас вопрос. Был хозяин. Так хозяев, хозяев, мы хозяева, хозяев, мы громада хозяева этого всего. Наши деньги там закопали. Это наш, наш парк, наш это наши скважины, это наши деньги. Должен быть человек, хозяин, который отвечает за эту воду. Заступник Чопского, мискового главы, хижняк отвечал за это. Это было в его посадовых обоисках. Надо, чтобы вопрос сейчас решался, чтобы железную дорогу убрать отсюда. Как-то как посредника выбросить, чтобы это все занимался. В том и дело, что она не посредник, она дает воду, а посредником была ТИСа. Должен быть один человек, который... Такими кризисними ділами ніхто не хоче займатися. Да. А землю роздати, обсили навіть світло у парку провести, чого не розрішили. А хто не проблема? Розрешил, знаєте? Ну я не знаю. Ви вважаєте, що у нас парк має бути освіщений парк? Ну а чому ні? І я так вважаю. Mm -hmm. Давайте зробимо э, звернення до міського голови з просьбою. Пішіть, под... ми підпишемо. Пишіть. Як я говорю? Хотела...